оказалось, на пляже работает очень мало кафе. Вот это вот, можно сказать, одно из единственных заведений на всем пляже Колва. Много людей здесь, соответственно, но вообще, в принципе, мало людей. Я так думаю, это все из-за того, что, кроме того, что в основной туризм представляли всегда россияне и украинцы, ну, так как в этих странах сейчас не очень хорошее финансовое положение, мало туристов. И плюс еще в Индии тоже свои сложности возникли. Поэтому туристов мало. Вот сидим в кафе, отмечаем. Какое сегодня число? Сегодня 23 ноября. Обычно в это время очень много. То есть уже открытие сезона. Не так, как сегодня. Chick. I'll take it out and just looking from the radiant sea.